Ребят, смотрите, экологическая катастрофа. Сейчас подойдем поближе. Смотрите, сколько уточек на одном месте. А потому что озеро вот замерзло, а там оно почему-то не замерзло. И вот там даже кто-то плавает, а тут уже они ходят по льду. Давайте посчитаем, сколько их. 1, 2, 3, 4, 5, 44, 45. Не бегайте. 98, вон 99 задом. А дальше 100, я не умею считать. Ну, короче, их очень много. Вот, смотрите, вот тут все собрались. Ой, смотрите, они даже что-то жрут походу. А вот одни вот с зеленой башкой, а другие без зеленой башки. Это, наверное, разные утки. Вот, а тут их даже кормят. Вот хлебушек. Вот там вот. Интересно, а ночью они ко льду не примерзнут? Прикиньте, вон та утка просыпается, такая уже вся попа в льде. И самое ужасное, что они даже социальную дистанцию не держат. Вот как их спасти, кто знает, пишите в комменты.